Здравствуй. Что ты делаешь? Ты совсем один. Ты заблудился. Здесь очень и очень опасно бродить вот так в одиночку. Можно я помогу тебе? Не хочу, чтобы путник попал в беду. Если мы пойдем вот так вот вдоль реки, то ты очень и очень скоро доберешься до Сумира. Не волнуйся, со мной ты не пропадешь. Все будет хорошо. Что такое? Почему ты так смотришь на меня? Ты меня узнаешь? Прости, пожалуйста. Да, я знаю. Я не хотела тебя напугать. Прости. У тебя все так же проблемы со сном, да? Да, я знаю. На самом деле ты не поверишь, насколько хорошо я тебя знаю. Сейчас я выгляжу немножко иначе. Но когда-то давно мы были друзьями. Я не обманываю тебя. Я помню все, что тебе снилось. Я очень-очень часто путешествовала вместе с тобой в твоих снах и старалась тебя защитить. На самом деле, я очень-очень-очень давно ждала, когда же ты вернешься, когда же ты снова придешь сюда, в лес. Знаешь, ты тоже немножко изменился. Ты так подрос. И выглядишь почти как взрослый. Я не хотела тебя задеть. Нет, нет, нет. Конечно же, ты уже взрослый. Просто я помню, как ты маленьким бегал по лесу и играл в прятки. Но я всегда-всегда тебя находила. Помню, как родители ругали тебя, когда ты убегал ночью. Ты что-то вспоминаешь? Ты что-то вспоминаешь? Ведь так? Кажется ли тебе что-то в моих словах знакомое? Что? Нет. Сейчас ты не спишь. Все это происходит наяву. Мои ушки. Ты раньше никогда не видел. Как вы, люди, их называете? Эльфов? На самом деле, все не так, как кажется. Мы обитаем здесь, в лесу, очень и очень давно. Просто немножечко обычно в другом обличье. Вы дружите с нами, когда вы еще совсем маленькие. Мы помогаем вам. А потом, когда вы взрослеете,
Вы о нас забываете, но лес все помнит. Лес ничего не забывает. Для меня ты как был, так и остался моим другом, несмотря ни на что. Но мне было очень грустно без тебя и одиноко. Поэтому я тоже решила измениться. О, знаешь, это было то еще приключение. Жалко, что тебя не было рядом. Я думаю, тебе бы понравилось. Мне пришлось отправиться в самое сердце леса, совсем одной. Но мне не было страшно, потому что я думала о тебе. Я решила, что раз ты меняешься, значит и мне стоит измениться. Да, такое возможно, если ты очень сильно привязан к другому человеку. Иногда духи леса тоже могут меняться. Но на это уходит очень много времени и сил. Такое происходит очень редко. Но мне правда было очень и очень одиноко без тебя. Я думала, что я совсем завяну или превращусь в маленькое семечко. Мои друзья тоже были обеспокоены таким моим состоянием. Поэтому я решила отправиться в лес ради тебя. Ты, наверное, думаешь, что я говорю какие-то глупости, или, возможно, ты считаешь, что все это просто лишь плод твоего воображения или сон. Ведь так? Какая-то незнакомка с эльфийскими ушками рассказывает тебе сказочную историю о лесе. Но знаешь, разве это плохо иногда верить в такое волшебство? Знаешь, если ты поверишь в лес, лес поверит в тебя. Так было всегда. Я вот всегда в тебя верила. Даже когда у тебя были неудачи и неприятности, я всегда была на твоей стороне. Знаешь, ты на самом деле самый невероятный человек из всех людей, которых я встречала. Знаешь, до встречи с тобой я очень боялась людей и обычно всегда пряталась. Но однажды я встретила тебя и увидела, насколько ты добр, насколько ты любишь лес, природу. Я была покорена твоим мужеством, твоей силой. Как тебе удавалось просто взять и переплыть целую реку? Ты настоящий герой в моих глазах. Я всегда рассказывала о тебе лесу. И знаешь, в моем путешествии воспоминания о тебе очень-очень помогали мне и подбадривали. Даже когда я оступалась, даже когда мне было совсем страшно, я думала о тебе.
Я знала, что рано или поздно мы снова встретимся. И вот этот момент настал. Ничего страшного, что ты совсем не помнишь меня. Возможно, ты когда-нибудь вспомнишь обо мне во сне. А даже если и нет, для меня ты все равно же будешь моим другом. Мы просто познакомимся снова и заведем новые воспоминания вместе. Не бойся. Лес добр к тебе, потому что я всегда рассказывала ему о тебе. Не волнуйся, я помогу выйти тебе из леса. Здесь осталось совсем недалеко, и ты вернешься к себе домой, к своей семье. Я уверена, что они очень сильно тебя ждут и волнуются за тебя. Но не волнуйся, со мной ты вернешься в целости и сохранности. Помнишь, как раньше когда-то мы с тобой также гуляли по лесу? Также любили прогуливаться вдоль реки. Столько хороших воспоминаний. Ну, не расстраивайся. Если захочешь, то у нас будет очень и очень много новых совместных воспоминаний. Я буду только рада. Знаешь, с тобой всегда все как-то иначе. Иногда мне кажется, что, может быть, это я повстречала тебя в своем сне. Или, может быть, ты меня просто от него пробудил. Даже сегодняшняя встреча с тобой кажется для меня просто невероятным сном. Мы давно с тобой не встречались. Давно с тобой так не разговаривали. А мне же действительно так многое хочется тебе рассказать. Но я понимаю, что ты еще не готов. Возможно, не все мои слова ты сможешь понять сейчас. Но я правда искренне рада снова видеть тебя. Я очень-очень много вспоминала о тебе. Очень-очень-очень много думала и представляла, какой же будет наша с тобой новая встреча. И знаешь, она совсем не похожа на то, о чем я думала. Но от этого она не сделала меня менее счастливой. Я правда очень и очень счастлива снова видеть тебя здесь, в лесу. Мне совершенно не важно, почему ты здесь оказался, и что послужило причиной того, что ты снова пришел в лес. Мне главное видеть тебя здесь, живым и здоровым. Наверное, самая большая радость. Нет, для меня ты, наверное, изменился только чуточку.
Да. А я вот очень сильно изменилась. Но я ни о чем не жалею. Так иногда бывает, когда лесной дух очень сильно тоскует, очень сильно скучает. Это возможно. Главное в это верить. Пускай мой новый внешний облик не смущает тебя, я все так же твой друг. Мне просто больше захотелось стать частью твоего мира, а не только леса. Но я не перестала после этого оставаться хранительницей леса. Конечно, я все так же забочусь и присматриваю о лесе, как лес заботится и присматривает за мной. В этом смысле для меня особо ничего не поменялось. Можно просто думать и предполагать, что маленькое семечко выросло в прекрасное деревце. Можешь думать так. Это так забавно слушать от тебя такие вещи. Прости, пожалуйста, я нисколечко над тобой не смеюсь. А помнишь колыбельную, которую я тебе пела, когда ты не мог заснуть? На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Помнишь? Неужели эта мелодия кажется тебе знакомой? Я так счастлива. Видимо, все-таки ты не до конца забыла меня. Мне очень приятно. Смотри, уже видна развилка. Мы почти дошли. Знаешь, наверное, дальше я не смогу пойти с тобой. Мне лучше оставаться в лесу. Но если ты все-таки захочешь вернуться в лес, я буду рада тебя видеть. Я всегда буду ждать тебя здесь. Есть очень много волшебных мест в лесу, которые я хотела бы тебе показать. И историй, которые я хотела тебе рассказать. О лесе, о себе, о своем приключении, которое я пережила, чтобы измениться. Я ни о чем не жалею. Я все так же и так же дорожу нашей с тобой дружбой. И я все так же хочу быть частью твоего мира. Но я все еще хранительница леса, и лес — это мой дом. Не волнуйся, со мной все будет в порядке. Возвращайся в любое время, когда захочешь. Я буду тебе очень и очень рада. Что ж, до встречи, мой дорогой друг.